Во-первых, хлеб всему голова. Во-вторых, продовольствие – важнейшая часть сохранения человека. Его благосостояние и фундаментальная человеческая необходимость. Пока в стране хватает доступного для всех слоев населения хлеба, можно не беспокоиться об опасности возникновения голода. К тому же абсолютно достоверный научно доказанный факт в том, что обычный правильно сделанный хлеб содержит все вещества и микроэлементы, необходимые человеку для поддержания жизнедеятельности. С 1900 1999 года открытое акционерное общество Даль Хлеб начало свою работу в Дальнегорске. Уже около 14 лет. Хлебозавод живет рядом с нами и кормит население округа отличными хлебоволочными изделиями. Предприятие организовано 26 апреля 1999 года на базе Дальнегорского хлебокомбината. Вот. Было закуплено завезено необходимое оборудование. Проведены монтажно-наладочные работы и э, приглашены сотрудники, э, значит, которые работали ранее на хлебокомбинате, приглашены были на новое предприятие. Вот. И к 1 ноября вот, было запущено уже полностью технологическое оборудование, которое к 15 ноября 1999 года выдало первую продукцию, как говорится, уже к э, потребителю. На заводе работало в то время около 20 человек. Безусловно, каждый дальнегорец хотя бы раз в своей жизни пробовал ту или иную продукцию. Хочется отметить, что сегодня на предприятии работает два цеха – кондитерский и хлебобулочный. Мы побывали на каждом из них. Хочется отметить, что с первых минут нахождения в цехах в первую очередь в глаза бросается профессионализм работников. Именно они сегодня производят самый важный продукт в жизни каждого человека – хлеб. И именно они сегодня радуют нас с наивкуснейшими кондитерскими изделиями. Слова можно сказать и в адрес руководителя Дальхлеба Бочкарева Александра Степановича, его многие здесь, Дальнегорские, знают. То, что э, технология традиционная осталась, это заслуга Ларисы Федоровны Федотовой, которая работала заместителем директора на производстве у нас. Вот. Сейчас она ушла на заслуженный отдых, но мы поддерживаем связь. Вообще, кто от нас ушел, многие на пенсию. Они нас не забывают, мы их не забываем. А что касается тех, которые непосредственно работают в настоящее время, это вот в кондитерском цеху у нас Светлана Рагулина, очень хороший специалист. Творческая личность, вот дизайны тортов, которые у нас выпускаются, это в принципе заслуга Светланы. И также бригадир кондитеров, это Черкасова Анна Евгеньевна. В хлебопекарном производстве у нас самый старейший работник сейчас остался это Трубникова Татьяна. Но ну, она, как наставник, учит. Очень много людей прошло через ее руки, которых она научила. Ну, настоящий мастер-пекарь. Она тоже работала на старом хлебозаводе. Рассказывать, конечно, можно много. Очень много людей работают на нашем заводе, которые отдали предприятию. Силы, знания, творчество. Хочется также сказать, что вот для того, чтобы все это бесперебойно выпускалось, вот у нас э, обслуживает оборудование механическая служба. Вот, во главе с нашим механиком, тоже старейшим работником, уже около 10 лет он работает. Вот, кстати, неплохо справляется и поддерживает оборудование. Надо отдать должное механической службе. Это вот Толстяков Виктор Александрович у нас главный механик потому что от слаженности его действия от профессионализма от умения разобраться и быстро все сделать зависит работа предприятия либо мы стоим либо мы работаем так вот за последнее время даже вот пока я здесь нахожусь еще ни одного сбоя перебоя не было улучшение работы оборудования вот мы разговариваем о том что нам надо улучшить качество продукции для этого надо включить дополнительную функцию допустим на печи вот. сделать ее но ну, я скажу так что вот сегодня мы поговорили а через день да, да через день. день это уже все было готово вот и продукция стала выпускаться еще лучшего качества то есть все службы же у нас все взаимосвязано предприятие Потому что это предприятие вот. Механическая служба это обеспечение бесперебойной работы этого предприятия. Как руководство да, мы всегда стараемся улучшить и социально защитить своих собственных работников, предлагаем те или иные условия работы, которые бы, как говорится, не ухудшали их положение, а улучшали исходя из тех пожеланий, которые они нам э, говорят. Вот. Не все, конечно, мы можем, потому что мы ограничены тоже федеральными законами вот, множеством, как выясняется, да, как мы знаем. Но, по крайней мере, то, что мы можем, да, мы это всегда делаем. Самое главное на предприятии – это чтить его традиции. И несмотря на то, что годы идут, меняются технологии и люди, качество производимой продукции остается на самом высоком уровне, сохраняя традиции производства. Самая главная традиция, которая осталась на заводе, это традиция выпечки хлеба. Это традиционное, во-первых, приготовление хлеба опарным способом. Вот. Это сохранение уникальной рецептуры, которая на сегодняшний день существует практически на нескольких хлебозаводах края, в том числе на Дальнегорском хлебозаводе. Вот, вот это самая главная традиция. А традиции, которые есть на заводе, ну, это и посещение детей, вот. это и посещение священника, который приходит на Пасху и значит, освещает эти куличи. Вот. Традиция еще. Мы всегда поощряем людей. Это наша традиция, потому что люди, мы скажем, это наше богатство, это коллектив, который необходимо, значит, чтобы он жил проблемами завода, был неотъемлемой частью как большая семья. Вот это такие основные традиции. Но самая главная традиция это все-таки сохранение русской уникальной рецептуры приготовления хлеба и хлебобулочных изделий. Сегодня даль хлеб – это около 130 видов продукции. Ассортимент рассчитан на любого потребителя с различным достатком. Каждый найдет именно то, что будет по душе и, конечно же, по вкусу. Я вот хочу обратить внимание, конечно, многие об этом знают, но не задумываются. Все-таки э, наша продукция традиционная, это на заквасках выпущенная. Это украинский хлеб, бородинский хлеб и бездрожжевой хлеб. Эти виды хлеба, они являются, мало того, что это натуральный продукт, это вот без всяких добавок этот хлеб, потому что сейчас э, современное производство, оно склонилось в сторону каких-то смесей. Есть какая-то смесь, Смешали ржаную муку с добавками, водички туда добавили, туда солод, он получился темного цвета. Но если вы эту булку разрежете, она будет отличаться от нашего хлеба на разрез и по вкусовым качествам. И что касается, раз это натуральный продукт, и он на заквасках по традиционной, будем говорить, древней технологии, она является, соответственно, и очень полезной. Вот в России люди питались чем? В основном хлебом в те вот времена и они не болели ни витаминозом ни какими-то там болезнями там мочи, мочекаменными там не страдали какими-то еще заболеваниями это благодаря тому что они ели ржаные сорта хлеба вот допустим украинский хлеб у него это просто ржаной хлеб у него на вкус по ГОСТу он должен быть кисловатым у него направленность именно на то, что в этом хлебе много содержится железа, магния, кальция. Вот. Поэтому для того, чтобы поднять иммунитет, в осеннее время мы рекомендуем есть этот хлеб. Конечно, если человек болеет заболеваниями желудка, то, конечно, ему не рекомендуется этот хлеб. Но в основном населению рекомендуется. Бородинский хлеб, он сладкий. Он тоже ржаной, он сладкий, потому что там присутствует солод, Бывает, что сахар добавляют, патока, вот. И его тем, что особенность этого хлеба в том, что он посыпается кориандром, кориандром или, может быть, в, другой, в других предприятиях, может быть, он мином посыпаться. Вот эта вот посыпка, она выводит мочекислую кислоту с организма, и, соответственно, люди не болеют подагрой. То есть мы тоже видим, что это хлеб полезный. Бездрожжевой хлеб, он сделан со второго сорта. Вот. И тоже там очень маленькое количество дрожжей, а в основном тоже на закваске. Соответственно, то, что является продуктом без дрожжей, это полезный продукт. Вот. Отрубной а хлеб, мы его сегодня не хватило нам, чтобы принести. Вот. Это тоже является очень полезным хлебом для диетического питания. Сегодня мы разработали вот эту вот булочку. Здесь слой высшего сорта и слой трубного. Они перемешиваются, и получается вот такая вот булочка. Она очень хороша для завтраков, и тоже будем говорить диетический продукт. Вся продукция, которая вот сейчас выпускается, мы долго шли опытным путем, именно в применении сырья более качественного, чем на сегодняшний день предлагают нам российские поставщики в части, вот, допустим, муки. Да? На сегодняшний день комбинат использует муку производства Республики Казахстан. Эта мука, как мы говорим в обиходе среди предприятий, очень сильная да, мука. Она, во-первых, выращена на целинных землях изначально не заражена картофельной болезнью, поэтому при производстве хлеба, вот, а при производстве в лабораторных испытаниях показала себя очень хорошо эта мука и ее хлебопекарные свойства, вот, получается довольно-таки качественный продукт. Я еще раз говорю о том, что хлебозавод не использует никаких добавок не используют никаких добавок при производстве хлеба, потому что на сегодняшний день есть добавки, которые продлевают срок хранения, вот, вот, поднимают хлеб, там, делают его более, более высоким, но никак не обращая внимания на то, что внутри. Ну, как обертка. Вот взяли конфету, красивая обертка, а что внутри не видим. Мы всегда обращаем на это внимание. Не на обертку, а на то, что внутри. Потому что мы считаем, что у нас должна быть здоровая нация. Но должна кушать хороший хлеб. Тем более, что еще добавлю, что мука, которую мы получаем, она витаминизирована. Вот. Она специально витаминизирована комплексом витаминов В. Вот. То, что рекомендует Международная организация здравоохранения, производителям муки, которые крупные производители, экспортеры, вот, вот, обогащать ее. Вот. Она обогащена у нас витамином В. Это группа, которая способствует улучшению здоровья, скажем так, населения. Вот это вот вкратце о сырье. Не все, конечно, получается сразу. Есть проблемы производства. Но эта проблема связана в частности и с климатическими условиями в этом году. Мы знаем, что были очень экстремальные условия. А мы, как любое производство по пищевым продуктам, именно хлебопродукции, климатические условия, они очень сильно влияют на выпечку хлеба несмотря на то, что это в помещении находится оборудование, все равно внешний фактор вот, служит вот таким вот неблагоприятным условиям, и люди у нас, как правило, не задумываются о том, как этот хлеб делается, они хотят кушать всегда, каждый день видят на прилавках полные прилавки хлеба, у себя на столе тоже видят эту продукцию, но как она достается и как она делается, немногие знают. Поэтому мы говорим о том, что это очень тяжелый труд. Это, скажем, требует специальных знаний. Поэтому мы технологов, которые у нас работают на сегодняшний день на предприятии, постоянно повышаем им квалификацию. Недавно ездил наш технолог повышать квалификацию. Мы дальше будем отправлять на мастер-классы. На сегодняшний день с нами работают предприятия, которые являются представителями торговых марок, от крупных, в частности, вот по муке торговая марка Корона. Республика Казахстан. Вот, предприятие, которое с нами работает, является представителем на Дальнем Востоке. Кондитерский цех у нас производит около восьми наименований печенья. Есть у нас очень большой ассортиментный перечень тортов. То есть торты есть. Любимый, я не знаю, кто-то еще производит сейчас торт «Сказка». Правда, это у нас ограничение бывает в летнее время на масляные торты. Но вот подарочный «Сказка», пражский торт – это ну, да, марки это связано, далеко да, сильно любимые. Связано опять-таки, я говорю, что мы в данном случае ограничены федеральными законами. Да. То есть в летнее время на этой основе выпускать продукцию… Ну, как бы, нельзя, нельзя запрещено, запрещено. но э, как позволяет время, мы опять возвращаемся, вот. И э, жители города знают, что все-таки наши торты по ценам можно на любой кошелек подойти и выбрать. И мы пошли даже на то, что если вот мы разрабатывали торт сырный, у нас есть такой очень любимый населением э, суфле, там сделано на основе э, вот этого сыра натурального, вот некоторым людям дороговато, поэтому мы пошли сделали ряд десертов, в том числе вот этот сырный десерт. Вот я уже сказала, что десерты мы производим в баночках, в специально оформленные, упакованные, пирожные. Вот если мы начали разрабатывать рулеты на основе вот этих вот рулетов мы сразу сделали и пирожных. Вот, допустим, вот представлены. Там у нас их наименований, наверное, 5. Mm. Рафаэла. Здесь не все представлены. Да, здесь не все, все представлены. Есть и 130 видов. Мы да. можем. Вот очень вкусное пирожное, вот э, с творожными, с, с творожными сливками. Это натуральный творог со сливками сбитый, и на основе песочного, песочной корзиночки. Он тоже пользуется, вот, и вот это пирожное пользуется тоже. И не спросом. только здесь. Мы поставляем продукцию кондитерскую в город Арсеньев. И вот по отзывам жителей города Арсеньева, да, им очень... Нравятся наши торты и пирожные, особенно заварные. Как мы уже говорили, сегодня на предприятии работают два цеха, которые полностью оснащены оборудованием. Безусловно, любое оборудование, даже самое лучшее, со временем необходимо обновлять и менять. Сейчас руководство предприятия настроено на обновление цехов в ближайшее время, а приобретение нового оборудования в свою очередь позволит расширять ассортимент продукции, ускорять процесс работы и увеличить производительность. Сейчас проходит экспертиза оборудование, какое нам оборудование взять. Но ну, то, что оборудование будет меняться, вот, меняться в лучшую сторону, будет оно взять новое оборудование, будут линии поставлены, будут дополнительно поставлены машины, которые будут облегчить труд нашему булочному подразделению. Вот. Будет выпускаться очень много продукции, вот я имею в виду ассортиментного перечня. Вот. Будет продукция частично заменена в кондитерском цехе вот, на более будет изменено оформление и добавлено вот, на некоторые виды тортов также само будет добавлено ассортиментный перечень вот. от чего-то нам придется отказаться вот. а взамен вот, мы будем предлагать э, продукцию очень высокого качества очень высок и очень вкусную продукцию, которая, я думаю, что жителям нашего округа очень понравится. Вот. Плюс к этому будут, соответственно, проведены ремонты помещений, будет все это облагорожено. У нас есть еще много задумок вот, в плане именно обустройства своего предприятия. Вот. Также будет расширена торговая сеть. На сегодняшний день мы имеем торговую сеть, но она очень небольшая, скажем так. Вот. И нас это на сегодняшний день не устраивает, вот. и мы будем расширять торговую сеть. У нас есть предложение к администрации Дальнегорского округа. Мы у себя на проходной повесили такой, знаете, ящик предложений руководства завода. Вот. Но это пока предложение высказывают наши сотрудники. Вот. Мы очень внимательно. Ни одно предложение не остается без рассмотрения. Я говорю, ну, можно, конечно, предложить жителям города поучаствовать в этом проекте. На проходной, пожалуйста, Висит почтовый ящик. Ваше предложение ни одно не останется неотвеченным. Все предложения, которые будут поступать, они все будут рассматриваться. Примут их или не примут, это уже вопрос второй, но ответ получат. Всем. Учитывая, что вскоре предприятие будет приобретать новое оборудование, расширять ассортимент и торговую сеть, Дальхлеб готов принимать предложения и отзывы от своих потребителей. Вскоре любители сладостей порадуют новыми видами тортов и их обновленным дизайном. Следите за новинками, пробуйте первыми. Традиции и качества. Дальхлеб.